Добрый день! Сегодня у нас расклад для мужчин, для 4 королей. Девочки, можете загадать своего короля, если за него волнуетесь. Мальчики, загадайте себя. Ну, давайте сигнификацию возьмем по стихиям. Ну, а вы там как себя видите, слышите, ощущаете. Или нравится вам сама карта, картинка. Вот так себя и загадывайте. Давайте перемешаем. Итак, стучит, гремит. Первый у нас король чаш. Это рыба, рак, скорпион. Второй у нас король жезлов. Это овен, лев, стрелец. Третий, весь такой на взлете, король мечей. Весы, близнецы, водолей. И король пентаклей. Телец, дева, козерог. Ну, что я еще хочу сказать в дополнение, чтобы вы выбрали своего короля или король себя мог выбрать. Значит, король чаш, они все могут быть деловыми, работающими. Но король чаш, как характеристика такое, может красиво говорить, умеет классно готовить, лгун-врун. Вот, может много приукрасить. Король жезлов – это такой огненный, весь такой павлинчик, я классный. Деловой – это деловая сфера, это может быть предприниматель. Конечно, от предпринимателя до водителя могут быть все. Король мечей – это тот, который носит форму. И в то же время это жесткий, может быть бывший военный, пожарный, там еще какой-то доктор, тоже с чисто математическим расчетом, жестковат. Эмоции свои прячет очень глубоко, чтобы их вообще не проявлять. И король пентаклей – это жадноватый человек, это умеет откладывать деньги, прятать деньги. Но, тем не менее, это бабловый. Вот этот и жезлы, и... Но больше всего, конечно, это король мечей и король пентаклей. Они могут быть должностными лицами. Ну, вот как-то больше всего... Может быть, другого знака зодиака, например, да? Но работает при должности, ну, например, рыба, рак, скорпион, да, работает при должности, он может быть королем пентаклей. Ну, я думаю, пока я тут разговаривала, вам объясняла, королей вы своих выбрали, если еще не выбрали, давайте 3 секунды. Стучит, гремит, на пороге стоит. Посмотрим для каждого короля. Так. Убираем этих 3 и начинаем. Король чаш. Рыба, рак, скорпион. Гулящие мужчины, да, могут иметь несколько женщин. Любовный треугольник для них это норма. Ну, а что тут такого? Вот. Дружеский секс тоже норма. Так, итак, что же ему стучит? Ну, давайте там на месяц, да, обычно где-то так стучит. Ну, семья, стабильность, мама, папа, либо это семейный король, да, вот и в семье находится. Родовой гремит. Ну, карта одиночества, здесь карта одиночества, карта поиска какого-то решения. Был в семье и остался один. Здесь тоже вот такое может быть, уйти в себя. Ну, иногда это может быть как уйти в запой. На пороге стоит. Обман, хитрость, подлость, предательство, манипуляция. Либо он это будет делать, либо с ним кто-то это будет делать. Да сам король будет это делать, хитрить, манипулировать. Да, это сам он будет хитрить, мудрить, манипулировать. Возможен, опять же, я сказала, любовный треугольник. Причем от этого еще и кайф получит. Ну и победит. В его понимании он даже победит. Ну, как пример... Так, чтобы по-быстрому объяснить. Ну, как пример,
обманул, нагородил, там был на рыбалке, да, купил рыбу в соседнем супермаркете, пришел, жена ему поверила, или любовница ему поверила, или подруга, пара, там еще кто-то, вот, и он доволен собой. Все мне это удалось. Дверь откроет. Ну, ожидание каких-то дел. Дверь откроет, безрезультативность. Вот, хотелось... Что-то придется ждать. Дверь закроет. Ну, постель любовная, дружеская, близкая, далекая, близкая, приятное общение. Все дела покроет. Жадность. Придется сохранять ресурс. Либо ожидает каких-то денег от каких-то дел, но придется еще ждать. Или выплата была не полностью. Сердце успокоит. Ну, психи, ревность, жесткость, ну, они это любят. И все перекроет. И опять же, стагнация. Стагнация, медленное выздоровление, перемена судьбы здесь ему падает. Вот, здесь сердце успокоит, может быть, стремление куда-то поехать, потому что сейчас такое время, что больше мечи показывают и военные дела. Может помчиться куда-то с военными или за военными, но все перекроет. Остановка, стагнация, может даже некая болезнь, после которой будет выздоровление. Вот такой у нас получился король чаш. Следующий у нас король жезлов. Король жезлов. Овен, лев, стрелец. Так, стучит. Ну, разрушение чего-то. Разрушение, то, что должно быть разрушено. Удар, некий удар. Это может быть разрушение отношений, может быть разрушение прежнего образа жизни, что угодно. Что же это тут за разрушение? Это ударит по финансам. Может быть растрата какая-то. Вот как-то так. По его безмерному... беззаботному существованию. Гремит. Движение, дорога, поездка на пороге стоит. Работа, труд, причем не коллективный, я бы так сказала. Дверь откроет. Ой, туз кубков. Тут, ну, как бы приятные эмоции, все хорошо. Любовь, может быть. Дверь закроет. Это, возможно, карта матери, старшей родственницы. Вот, ну, в чем-то она ему поможет разобраться. Может быть, помощь какая-то материальная. Все дела покроет. Туз пентаклей. Шансы, которые у него выпадают. И начало любви, и начало каких-то материальных дел. И, ну, в общем-то, все хорошо. Сердце успокоит. Ну, психовать будет. Конечно, он будет. Попсихует и перестанет, я бы так сказала. И все перекроет. Надежда. Карта надежды. Карта длительности пути. Карта надежды на исполнение его желаний. Вот. Ну, вот как-то так. Ну, здесь, скорее всего, не намечается любовных треугольников, не намечается каких-то посторонних отношений. Вот, как-то так. Следующий у нас король мечей. Стучит. Получение прибыли, некая благотворительность. Это он сам или ему? За труд. Плата за труд. За кропотливый труд. Монотонный, кропотливый труд, тот, который он приложил, и получит плату. Гремит. Карта справедливости. Ну, видите, это масть такая вот, ну, пиковая, да, она связана с казенными делами.
Вот, поэтому что посеешь, то и пожнешь. То ли ему гремит работа в казенном доме, вот, либо какие-то юридические вопросы придется разбирать, разгребать. На пороге стоит. Карта Солнца, все будет хорошо, освещено, узнано, познано. Дверь откроет. Дверь откроет некая глупость, некий риск. То есть, несмотря на то, что, казалось бы, все хорошо, вот почему казалось, потому что здесь у нас вышел шут. Казалось бы, все хорошо, все известно, все понятно, отношения некие могут быть теплыми, там договоренность, тем более вот по казенным каким-то делам, вот, или документам. Но здесь может быть, знаете, от просветления до юродствования. Может быть здесь повышенное требование повышенного внимания к себе. Это стучит, гремит, на пороге стоит, дверь откроет. Это то, что дверь откроет. Вот, может быть и такое. Может быть некая глупость, из-за которой придется рискнуть чем-то. А нужен он этот риск или нет? Ну, вопрос, да? Какая-то может быть неискренность, какая-то может быть сумасбродство. Ну, вот как-то так. Это дверь откроет. Дверь закроет. Ну, партнерские отношения, может быть, любовные отношения, может быть, встреча. Ну, вот такое. Все дела покроет. И здесь башня разрушения. Ну, скорее всего, те дела, которые наметились, они не пойдут на пользу. То есть карта башня. Что-то тут разрушится. Что разрушится? Карта власти, карта трудностей. Ну, могут быть трудности серьезные. И тут еще 7 жезлов. Ничего себе. Ну, нечего с дьяволом связываться. Если кто-то придумал заработать себе денег, кого-то обмануть, вроде бы как у них хорошие партнерские отношения, либо подделка документов, здесь тоже такое может быть, можно попасться на удочку, потому что здесь идет разрушение. Здесь может быть злоупотребление, может быть разрушится злоупотребление и злоупотребление властью. Ну, я думаю, что здесь предупреждение этому королю о злоупотреблениях властью. Поэтому, ну, как должностное может быть. Как вариант, да, вот может проиграться должностное преступление, которое будет открыто по глупости, по неразумению, и по жадности и доверчивости. Вот как-то так. Поэтому тот король, который себя тут обозначил, работающий при должности, будьте внимательны, будьте осторожны. Так, сердце успокоит. Ну, получение результата успокоится. Все, что ты нам наворотил, потом сядет и будет почивать на лаврах. И все перекроет. Ну, все равно скандал, неприятности, агрессия, безденежье, карта суда. Значит, казалось бы, все хорошо, а потом может быть большие неприятности. 2 пятерки – это вообще карты внешних обстоятельств, это бедность, это обман, это еще с картой суда. Поэтому справедливость, суд. Здесь какие-то кармические дела могут быть, даже если не служащий, не работающий где-то в сфере вот такой казенной. Здесь может человек, у которого какие-то кармические дела вылезут и очень серьезно, из-за чего он может попасть, ну, в такое состояние, внешние обстоятельства его настолько зажмут, что даже если человек добивается
борется с некой властью, несправедливостью, отстаивает свою позицию, ну, например, там по документам получить там или еще что-то, что-то пытается доказать, вот, вряд ли это получится. Ну, вот как-то так. Вряд ли это получится. То ли звезды не так легли, то ли время не то, то ли еще что-то. Ну, вот как-то так. Так, следующий у нас король пентаклей. Это телец, дева, козерог. Я уже отметила, что это может быть человек при должности. Вот, может быть предприниматель, ну, как бы при деньгах. А иногда, может быть, это король пентаклей без пентаклей. А король-то голый, а строит из себя капец. Такое тоже может быть. Так, что ему стучит? Уход, добровольный уход от того, что было. Гремит. Размышления, может быть, какая-то коммерческая деятельность, выбор некого пути, рассмотрение. На пороге стоит. Удар в спину. Удар в спину, и может быть здесь болезнь, предательство, что угодно. Десятка мечей – это очень болезненная ситуация. Дверь откроет. Ну, разные варианты. Где-то может быть манипуляция, может быть какая-то предприимчивость, может быть предложение какое-то. Вот после этого добровольного ухода, это может быть даже добровольный уход с работы, вот, отдел каких-то. Предложение поступит. Дверь закроет. Договоренности. Какой-то союз. Все-таки договориться, предложение будет, и договориться можно будет. Так, стучит, гремит, на пороге стоит, дверь откроет, дверь закроет. Все дела покроет. Ну, дама уговорит. Ну, конечно же, шаршеля фам, ищите женщину. Сердце успокоит, любовь, и все перекроет, все перекроет. Карта тайны и карта изучения. Изучения, получения информации. Вот, что это такое у нас тут. Получение информации требуется обязательно, чтобы начать какие-то коммерческие дела. Ну, здесь опять же хитрость. Видите, мах вышел, значит, с какой-то хитростью. Информация полностью не изучена. Может быть, дама его соблазнит на некий союз, тайный союз. Здесь еще может быть тайные любовные отношения, связанные некими делами. Здесь еще может быть наоборот. Интуиция у этой дамы не сработает. И здесь может быть разглашение неких тайн, связанных с делами, с договорами. Вот такое вот. Здесь еще может быть добровольный уход от некой женщины. Ну, то есть, может быть от вас, может быть от любовницы. Вариантов может быть масса. Через обман, подлость, предательство. Семерка кубков. Ой, семерка мечей. Через обман, подлость, предательство. То есть, скорее всего, здесь намечался любовный треугольник, либо он есть. Какой-то хитроумный план придуман. Потому что вот план, здесь десятка мечей, ну что-то не так все складывается. Но получится у него или нет по этому раскладу, вряд ли. Знаете, думали, пытались там кого-то обмануть, обхитрить, а сами попали в ловушку. То есть здесь тоже такое может проиграться. Поэтому, ну вот как-то так. Поэтому, опять же, будьте внимательны. У меня уже как мантра вот это идет. Будьте внимательны, будьте осторожны. Вот, 7 раз проверь один отрез, что касается вот этих двух королей, 3-го и 4-го варианта. Ну, жизнь есть жизнь. А сейчас у нас такая жизнь настала, она все больше и больше открывает тайны, либо заводит нас в лес, в темень, от которой не выбраться. Ну, вот такой вот период.